ты слышишь молитву. Псалом 64. Когда прихожу я к тебе с печалями, о Господи Боже, я жду ответа. Мне дорого даже твое молчание. И пусть сегодня не видно света, я буду ждать, буду жить надеждою. Ответ обязательно будет, знаю. Слова придут, по-отцовски нежные. Я рук молитве не опускаю. Гоню сомнения и верой твердою стою на вечных обетованиях. Молчишь, но я за рукав не дергаю. Господь, не хочу терять упованье. Не назову тишину случайною, роптать не стану, не спрячусь в нишу. Мне дорого даже твое молчание. Я буду ждать, не упаду в отчаяние, и голос твой, Иисус, услышу. Аминь.